Ремонт водяного насоса Кама. Сгорел двигатель советского насоса, который стоил когда-то 60 рублей и честно отработал лет 20. Ремонту не подлежит, так как выгорели ламели на якоре, поэтому пришлось искать варианты его замены. Новых в магазине продается много, но немного поразмыслив, решил притулить какой-нибудь другой электродвигатель. Насос то живой, сальник не бежит, подшипник тоже не разбитый, поэтому решил поставить на него движок от стиральной машины Индизит. Как его подключить, нашел в интернете. Ну, а как собрать все это воедино, пришлось самому придумывать. Старый насос разобрал, отпилил болгаркой якоря часть корпуса насоса. Лишний справа от насоса. Соединение электродвигатель. Насос сперва сделал через резиновый шланг, но его хватило только на одно включение, поэтому проточил болгаркой обывало насоса и электродвигателя, вдоль и соединил их между собой шайбой. Места соединения просверлил сверлом на 4 и застопорил проволокой на 4 мм. Всю конструкцию закрепил на куске доски, включил, все работает. Обороты нового электродвигателя в 2 раза выше, чем у родного, поэтому давление воды увеличилось с той же прогрессией. Раньше насос качал как-то вяло, но теперь пришлось все соединение собрать на хомутах, чтобы ничего не срывало. Теперь у меня ощущение, что это не насос, а пожарная машина. Осталось только закрыть электродвигатель капроновой канистрой, чтобы в двигатель ничего не попало. Насос сперва сделал через резиновый шланг, но его хватило только на одно включение, поэтому проточил болгаркой обывало насоса и электродвигателя, вдоль и соединил их между собой шайбой. Места соединения просверлил сверлом на 4 и застопорил проволокой на 4 мм. Ремонт водяного насоса Кама. Сгорел двигатель советского насоса, который стоил когда-то 60 рублей и честно отработал лет 20. Ремонту не подлежит, так как выгорели ламели на якоре, поэтому пришлось искать варианты его замены. Новых в магазине продается много, но немного поразмыслив, решил притулить какой-нибудь другой электродвигатель. Насос то живой, сальник не бежит, подшипник тоже не разбитый, поэтому решил поставить на него движок от стиральной машины Индизит. Как его подключить? Всю конструкцию закрепил на куске доски, включил, все работает. Обороты нового электродвигателя в 2 раза выше, чем у родного, поэтому давление воды увеличилось с той же прогрессией. Раньше насос нашел в интернете. Ну, а как собрать все это воедино, пришлось самому придумывать. Старый насос разобрал, отпилил болгаркой якоря часть корпуса насоса. Лишний справа от насоса. Соединение электродвигатель.